Наше ткацкое производство существует уже 12 лет практически. И началось это с идеи э, помочь женщинам в селе найти работу на постоянный, на круглый год. Потому что, живя в селе Любимовка, ты живешь проблемой, которая есть в селе сегодня. И если летом каждая женщина найдет деньги для лечения своего ребенка и отвезти его в больницу, решить свои проблемы, то зимой все намного сложнее. Нечего продать. То есть нет фруктов, нет овощей, и, в общем-то, некуда идти, негде, негде найти работу. Но 12 лет назад мне было абсолютно все То ли делать ковры, то ли свечки, то ли мыло. Главное, чтобы эта работа круглый год, и я могла это продать. Я совершенно случайно познакомилась со своими шведскими партнерами. Они рассказали про потрясающую идею создания ковров и восстановить вот старое качество Скандинавии. И сделать это в Украине, особенно в селе Любимовка. Потому что рядом с нами находится старое шведское село Змеевка. Поэтому как-то все это логично связывалось. Так все это началось. И на сегодняшний момент мы имеем почти 40 человек в штате. И... Делаем достаточно много красивых изделий, есть чем похвастаться уже. Участвуем во всех международных выставках. И продаем ковры в 29 стран мира. Первоначально вся идея использовать ткань для ковров, по большому счету, идет с далекого прошлого. Потому что в старые времена всегда наши бабушки что делали? Рядюшки или дранки. То есть делали коврики из старой одежды после войны Джозеф Франк был первый, который сказал, я бы хотел бы использовать старые технологии, да? уже не старую одежду, а именно яркие покрашенные ткани или отходы от текстильной промышленности для современного дизайна. Но с того времени, с 50-60-х годов, практически текстильной промышленности в Скандинавии не осталось. Она все переехала дальше, и потом делать ковры в Швеции практически не Именно вот отсутствие материала, отсутствие возможности покраски в Европе сподвигло, да, грубо говоря, так, искать источники, возможности производства, все это уже ниже, где есть осталась еще рабочая сила и есть материал. И на сегодняшний момент компания Свенгстен, которая представляет его оригинальные ткани, рисунки, по-прежнему заказывает у нас ковры для своих интерьеров, которые не используют его ткани. Нашими замовниками являются самые ведущие архитекторы и дизайнеры мира. То есть, если мы возьмем журнал House and Gardens, Architectal Digest, то есть, в принципе, в каждом третьем журнале мы всегда можем найти ссылку, где есть наш ковер. Все станки изготовлены были или же давно в Швеции, или изготовлены здесь, в Украине. Уже и были сделаны нашим главным инженером Александром. То есть, вот это там бердо, песок и свинец. То есть, если вы пробуете его качнуть, он нереально тяжелый. Ну, то есть, как бы, первоначально этого, естественно, не было. Но вот это именно тяжелое бердо позволяет сделать сильный удар, чтобы ковер очень хорошо сбивался. А если он хорошо сбит, он гарантирует, опять-таки, качество, стойкость и так далее. И потом, спустя пять лет, первых пять лет мы били вручную, наверное, пять, наверное, года 3 четыре Потом Саша придумал добавить компрессор. То есть мы добавили компрессор, который теперь позволяет... Вначале у нас было по три человека на санок, и девочки на счет три по старинке били на себя. То сейчас все это стало более, будем так говорить, высокотехнологично. У нас есть теперь переключатели. Станки у нас более сложные, чем обычно привыкшие в Украине. В Украине стандартно две педали, максимум четыре. Наши станки имеют шесть-восемь педалей, поэтому мы делаем более разнообразные техники. Здесь разные работы. Это шерсть. Это наша новая коллекция твит, которая была предложена в этом году. Она была впервые заявлена в Лондоне, в Париже, на парижской выставке в Лондоне. И пользуется огромной популярностью, спросом хорошим. И, в общем-то, потом сейчас следующие ковры на работу. Это наши прародители, будем так учить, учителя. Хэролд и Лайла, и после этого была Барбро. Барбара руководила ткацким ателье для Свен Стен. То есть она была вот одной из тех женщин, которая комбинировала первые красивые скандинавские ковры. И, то есть, фактически, она была гуру в качестве. То есть она приезжала дважды к нам сюда, тоже показывала какие-то там свои техники, комбинации. Ну, то есть, будем так говорить, нам повезло с этим. А... у нас здесь такая вот комната с дизраскамы. То есть у нас не так много посетителей, поэтому у нас, ну, как бы, нет, сокового как шоу-рума. А обычно здесь мы складываем какие-то образцы, которые мы делаем для кого-то, или они и ждут в своей очереди, чтобы быть отправленными. Но компания DHL, наверное, очень рада, что мы находимся здесь. И у нас такое количество заказчиков, потому что три раза в неделю у нас здесь курьер. Сюда меня такую пачку конвертов и рассылают как минимум 15-16 стран образцы. Летят только. комната, в которой очень важный процесс. Здесь ковры доводятся до ума, да, то есть их, их выравнивают, проверяют, делают окончания. То есть это не менее троемкий процесс, чем ткать, и не менее важный процесс, чем ткачество. Поэтому от того, что девочки не пропустят ни одного стежка, ни одной ниточки, очень будет зависеть финальный результат. Особенность нашего бизнеса в том, что мы действительно ткацкое ателье. То есть у нас нет стока. То есть мы не делаем ковры в магазин, который когда-то кто-то либо купит. Все ковры были кем-то придуманы, были кем-то разработаны. И в основе, возможно, лежали какие-то наши образцы. Очень часто наши клиенты придумывают свои собственные комбинации, свои собственные дизайны. И даже несмотря на то, что вот они выглядят как бы очень так просто, за каждым ковром стоит чья-то гениальная мысль.